В перестрелке Пузычка погиб, в перестрелке с милиционером, и, увы, стрелял он первым двумя выстрелами. В ответной стрельбе он получил смертельные ранения. Сначала двумя выстрелами в ноги, он упал. чего в борьбе ему были нанесены смертельные ранения. Скорее всего... Экспертиза даст окончательный ответ. Это было сделано из его же пистолета. Сам при падении, когда шла борьба, он делал беспорядочные выстрелы, в том числе пострадал смертельно. Не могло и не может быть и не будет другой реакции на ситуацию, когда человек с незарегистрированным оружием в ответ на требования представителя официальных властей остановиться и подчиниться, в ответ стреляет. Когда это происходит, это ненормально. И моя функция как министра не допускать таких ситуаций. Аналогичные точки столкновения у нас сейчас находятся еще в двух областях страны. В Закарпатье, где группа людей, называющихся правым сектором, забаррикадировалась в частном домовладении рядом с домовладением, в том числе, который якобы приписывают, а может это и правда, Медведчуку. И мы имеем противостояние, которое идет второй день когда с одной стороны стоят правоохранительные органы с, с санкциями суда и так дальше, а с другой стороны стоят люди с автоматическим оружием, в том числе гранатометами. И эту ситуацию нужно разрешать. Вторая такая ситуация, точно такая же точно, в Запорожской области, когда на отвалах железнорудного, если не ошибаюсь, или стального какой-то комбината, опять не специалист, вдруг появились люди, сказали, здравствуйте, мы якобы из правого сектора, мы теперь будем здесь. И опять столкновение. Опять с одной стороны стоят правоохранители, а с другой стороны стоят непонятные люди с автоматами. Этим ситуациям должен быть положен конец. И если политическое регулирование не подходит, то государство должно принимать меры. В противном случае мы превращаемся в Сомали, когда у нас на улицах правят банды и решают, что и как происходит. Моя функция этого не допустить.